Будем мыть собачонку. Будь здоров. Подожди, отряхивать. Подожди. Рано. Не ори. Я не ору. Ты орешь. Я не специально. Так, ну вы вот это вот все еще снимали. Тихо. Ну или если это удачи на даче. Чусик, ты моя маленькая. Урок, короче, моя просто, как правильно мыть собаку. Ну, это, во-первых, не урок. Я не настолько в этом претендую, что я разбираюсь. Да я просто так. И я тебя, по-моему, просила. Да все. Предупреждаю. Да все, я сказал. Все заткнулись. Алексей, что вы скажете по поводу вашей мойки? Думаю, это не очень интересно. Ты про что имеешь в виду? Про мойку или будь здоров? Или про... Про все. А, я понял. Ну, ладно. И мойка ему не важна. Ладно, все. Ему и так хорошо. Ага. Жизнь нормальна, когда никто не беспокоит. Особенно мытьем. Это кашлять начал опять, чихать. Мама чихает. Будь здоров. А теперь вот, Алексей, трахнись. Молодец. Еще чуть-чуть. По жопе. Встряхивайся. Ну. Молодец. А теперь еще раз. Сейчас я тебя дожмусь. Ну. Ну. Еще немножко. Ну, не отряхнулся, ну, блин. Ну, лези. Оставь его. Ну, лези. О, молодец. Все, уйди. Ушел. Идем. Ой, это я. Помойте твою рубчанку. Ты моя скотина. Я пошел.